Сегодня обзор вертикального пылесоса Midea P7 Flex. Главная фишка – гибкая конструкция без потери мощности всасывания. Отдельный плюс – батарея на 2500 мАч. Ее хватает до 70 минут работы. Можно реально убрать всю квартиру за раз. Пятиступенчатая система фильтрации с ионами серебра задерживает самые мелкие частицы. В комплекте щетка для твердых полов, щетка для ковров и даже LED-подсветка, чтобы ничего не пропустить. Насадки просто кайф, меняются за секунду, а пыль сбрасывается одним нажатием. Midea P7 Flex – удобно, мощно и стильно. Ждем вас в мечте!